Самое приятное лекарство из детства – гоголь-моголь. Чтобы полакомиться им, иногда даже не приходилось ждать болезни. Однако многие наверняка помнят, что с давних времен гоголь-моголь – отличное средство от кашля как для самых маленьких детей, так и для взрослых. Конечно, этот простой рецепт не поможет вам при хроническом кашле, при серьезном заболевании туберкулезом и прочих тяжелых проявлениях. Но в случае сильной простуды, при бронхите и даже воспалении легких, гоголь-моголь, несомненно, окажется действенным. Достаточно сказать, что через несколько приемов жесткость кашля значительно снижается. А некоторые рецепты гоголь-моголя делают его прекрасным отхаркивающим средством. Полезен он и для людей говорящих профессий, таких как актеры и преподаватели. Гоголь-моголь прекрасно восстанавливает натруженные связки. А если перед завтрашней презентацией вы чувствуете, что в решающий момент вам может угрожать приступ кашля, просто выпейте его на ночь и повторите утром натощак. Для детей же это и вовсе незаменимый десерт со сказочным названием гоголь-моголь, который так не похож на обычные горькие лекарства. Самый простой способ приготовления – отделить желтки от белков и тщательно растереть их с сахаром, постепенно добавляя масло. Самый быстрый способ – взбить все это в блендере или при помощи миксера. Дать настояться некоторое время. И помните, что правильно исполненный рецепт предполагает получение массы беловатого оттенка, радующий глаз и приятный на вкус. Вот варианты нескольких рецептов, помогающих при разном характере кашля. Для детей наилучшим решением будет использование базового рецепта, но на перепелиных яйцах. Рекомендуется немного подогревать гоголь-моголь. Можно добавить совсем чуть-чуть соды. Принимать его небольшими порциями. Чтобы добиться смягчения и отхаркивающего эффекта, добавить в обычную смесь несколько капель раствора йода. Если к классическому рецепту добавить ложку коньяка либо рома, напиток дополнительно согреет, а также окажет дезинфицирующее воздействие. Уместно использовать данный рецепт при ангине, его благоприятное смягчающее влияние на больное горло не замедлит сказаться. Для дополнительного повышения иммунитета можно добавить мелко нарезанную цедру или пару ложек свежеприготовленного сока лимона или апельсина. И, наконец, для любителей совмещать полезное с приятным, кофе с гоголь-моголем. Варим крепкий кофе, остужаем и процеживаем. Массу гоголь-моголя, предварительно взбитую без масла и с сахарной пудрой вместо сахара, добавляем коньяк. Наливаем кофе в высокий бокал, а поверх него гоголь-моголь не перемешиваем. Посыпаем корицей. И, о чудо! Кашля нет, а настроение улучшилось. Для того, чтобы целительные свойства напитка проявились максимально, при лечении кашля гоголь-моголем придерживайтесь также некоторых советов по его приему. В гоголь-моголь для детей рекомендуется добавлять кипяченое молоко. Кроме того, необходимо подумать о том, не являются ли какие-либо из ингредиентов аллергенами для вашего малыша. Если порция лакомства достаточно велика, можно использовать ее просто в качестве завтрака. Десерт достаточно питательный. Небольшое же его количество перед сном избавит от ночного кашля, также подействует успокаивающе. Прием необходимо производить натощак. Еще лучше, несколько раз в день перед едой, по столовой ложке. Как для взрослых, так и для детей, курс лечения – 1-2 недели. Если же через некоторое время вы чувствуете, что долгожданное избавление от кашля не наступает так быстро, как вам бы этого хотелось, попробуйте увеличить объем принимаемой порции лекарства. Гоголь-моголь известен многим людям. Каждый воспринимает этот продукт по-разному. Одни считают, что это напиток, другие употребляют его в качестве рецепта. В народной медицине его готовили для лечения ангины и спазма бронхов. Что такое гоголь-моголь и какими действиями он обладает? Как сделать гоголь-моголь в давние времена, знал каждый повар,
работающий в знатной семье. Несмотря на то, что куры были в подсобном хозяйстве многих крестьян, напиток из белка употреблялся только богатыми детьми. Рецепт Гоголя тщательно хранился и передавался в семье по наследству. Для придания десерту пикантного вкуса кто добавлял мед, лимонную кислоту или корицу. Его создавали в домашних условиях на радость детям. Известно, что многие королевские особы любили по утрам лакомиться этим продуктом. Повар делал коктейль с использованием добавок, чтобы придать вкусу оригинальности. Крестьянские дети воспринимали гоголь-моголь из белка и сахара как средство для борьбы с простудой, кашлем и ангиной. Многие бабушки до сих пор верят в лечебные свойства такого коктейля. Способен ли напиток помочь иммунитету справиться с болезнью? Некоторые педиатры утверждают, что для терапии следует приготовить гоголь-моголь. Это что? Вопрос, распространенный у многих родителей. Правильно приготовить яичный десерт несложно. Напиток гоголь-моголь для взрослых в некоторых случаях готовится с применением алкоголя. Но перед тем, как идти на кухню для создания лечебного десерта, следует понять, чем он полезен и в каких случаях может привести вред организму. Из куриных яиц готовится гоголь-моголь. Польза пенного коктейля заключается в следующем: укрепляет иммунную систему за счет содержания в яйце большого количества полезных компонентов. Благоприятно влияет на голосовые связки, по этой причине напиток всегда присутствует в рационе певцов и ораторов. Заживление ран, образовавшихся вследствие ангинного заболевания, облегчение выхода мокроты. Сырые яйца – опасный продукт, поэтому следует приобретать их у фермеров или у производителей, которые могут представить все соответствующие документы. Сальмонеллез – основная опасность, о которой должен помнить человек, употребляющий такие десерты. В домашних условиях легко приготовить этот десерт, если малыш немного простыл и жалуется на кашель. Гоголь-моголь для детей готовится из следующих ингредиентов: 2 яйца, 150 граммов сахара, 10 граммов сливочного масла, 100 граммов какао. Необходимо разделить желток от белка. Взбить желток с сахаром. В смесь добавить какао и немного сливочного масла. Взбейте все ингредиенты миксером. Важно сразу употреблять гоголь-моголь. Приготовление – процесс быстрый, не требующий особенной подготовки. Нельзя хранить продукт в холодильнике или при комнатной температуре, коктейль необходимо дать малышу сразу после приготовления. Сверху его можно посыпать крошкой шоколада или корицей. Получается шоколадный напиток, который обладает лечебным свойством. Как сделать гоголь с медом? Такой напиток с удовольствием будут употреблять малыши. Из чего его нужно делать? Необходимо взять следующие продукты: 1 желток яйца, 50 граммов меда, 200 мл молока, для присыпки корицу. Гоголь-моголь – старинное блюдо, которое готовили еще в прошлые века. Рецептов и вариаций его приготовления множество, неизменным остается лишь один компонент – куриные яйца. Все остальные ингредиенты кладутся в блюдо, в соответствии со вкусами и материальными возможностями повара. Приготовить это блюдо можно и как десерт, добавив сладких ингредиентов, фруктов, посыпок и сахарных мастик. Классическая и самая распространенная рецептура включает в себя яйца, желательно куриные, сахар, сливочное масло. Все продукты должны быть свежими, не из холодильника и не горячие. Отделить белки от желтков. Яиц берется по количеству едоков, 1 яйцо на 1 человека. Отделение должно быть тщательно, ни капли белка не должно попасть в желток. Белки убрать ненадолго в холодильник, а желтки перетереть с сахаром до белого цвета. В старинном рецепте это делается вручную, конечно, но это довольно долго. В современных условиях проще сделать это миксером. Масса должна увеличиться минимум в 2 раза. Сахара должно быть на 1 желток,
1 столовая ложка. Достать из холодильника белки, добавить щепотку соли для лучшего взбивания, положить сахара столько же, что и для белков, и хорошо взбить миксером. Должны получиться высокие пики, и масса должна стать густой. Соединить обе массы и еще раз аккуратно перемешать. Если пышности мало, то лучше взбить снова миксером. В идеале должна получиться масса приятного молочно-желтого цвета с прекрасным запахом и вкусом. Сверху будет пенка. Разливая по бокалам, нужно следить, чтобы жидкость оказалась на дне посуды, а пена сверху. Добавка различных продуктов, таких как порошок какао, сливки, молоко, фрукты или даже спиртные напитки, придаст этому классическому рецепту новый вкус и шик. Добавлять, конечно, нужно не все сразу, а по вкусу. Молоко очень хорошо подойдет по вкусу и понравится, особенно детям. А если вместо сахара использовать мед, то можно получить прекрасное лекарство от кашля для любого возраста. Добавив какао или тертый шоколад, получится изысканный и потрясающий десерт, который часто есть в меню различных ресторанов. Для любителей фруктовых коктейлей можно добавить и измельченные в кашицу или нарезанные кусочками любимые фрукты. Добавка фруктовых соков, особенно лимонного или апельсинового, придаст коктейлю освежающий привкус и прекрасный запах. Сливки придадут гоголю-моголю нежную консистенцию и отличный вкус. Приготовить гоголь-моголь нужно на один раз, не оставляя его на потом, иначе позже он будет невкусным и неаппетитным на вид. На этом закончим ролик. На канале можете найти много интересных советов на тему здоровья. Поэтому прошу не забыть подписаться на канал и нажать на колокольчик. И еще буду благодарен, если поставите лайк и поделитесь роликом родными и близкими. С вами был канал Здоровья.